Вот что бывает, когда хозяина дома нет. Клубнику едят. Все на крыше собрались и смотрят. Когда я уйду? Ой, Ленка придет клубничку собирать, а клубнички-то уже и нету. Вот трясогузка. Порядочная птичка. Червячков ест. А все потому, что прополота ее издалека видать. А так, если в травке, то сразу и не заметишь. Мне в саду такой порядок, сразу видно, где что растет. А у меня не сразу ты найдешь. Колорадский жук понятия не имеет, где у меня картошка. Лен зацветает, потому что там кинза улетает. Может быть, дождик будет. По березам попрятались. А вот бронзовка вонючая. Находит мою картошку. То, что колорадский жук, ему не под силу. Я не знаю, как с ней бороться. Надо сейчас идти читать, чем обработать. Нет, наверное, стороной уйдет. Ну, 3 месяца нет ни одного дождя. Ну, были какие-то, но это не дожди. Они землю вообще не промачивают. Ой, на одной росе живем. Надо сказать Ленке, чтоб перестала всю травку выпалывать. А то вообще без урожая останется. У меня своя ворона. Черешню охраняет. Но плохо. Вот так вот. Клюнут. Все понадкусывали. И так-то мало было. Но я после ворон есть не буду. Даже не дожидаются, когда поспеет. Так зеленую клюют. Дождя нет. Похоже, вороны разлетелись. Не будет. Надо хотя бы баню стопить, пока вода в шланге есть. Вот-вот поспеет. Ну, вороны, кстати, красную смородину не очень клюют. А черная еще не поспела, а ее клюют. Вот поэтому ковровый способ посадки лучше, чем рядочком. Ягоды есть, но их не видно. Их искать надо. Под листочками не видно. А так, конечно, если они все на виду, как мимо пролетишь. А так сверху то ли клумба, то ли клубника. Им с высоты и не видно. Это я так. От зависти, можно сказать. Когда оно все успевает? У них просто нет ничего лишнего. А мне интересно, кто как растет. За интерес надо платить. Если ягода на клумбе, ее ворона не найдет. Сверху цветочек. А внизу ягодка. Вот что накапало. Это у них называется дождь. У синоптиков написали 2 капельки. Нарисовали, вернее. Что у них там наверху? Тоже вода по счетчику, что ли? Осыпается. И этот самый пахучий, самый любимый, тоже скоро осыпется. Даже полив. В общем, нужна влага всеобщая. Под корень этого мало. Я вас тут подкармливаю, а вы понимаете, вредите.